Ну вот, наконец-то я решился разобрать двигатель. Был стук. Это Passat B3, двигатель ABS. На горячую был стук. Ну вот, я снял поддон. И в итоге что мы видим? Видим, стук у нас был из-за провернутого вкладыша. Вот, смотрите, он тут посинел. Может, на видео вы видите ход свободный от руки. Вот из-за этого был и стук. Вот так вот и бывает. Только двигатель я собрал, была пробита прокладка ГБЦ. И вот такой сюрприз. Видимо, из-за того, что она долго стояла, вкладыш залип. И при заводе его сорвало. Ну вот что, будем ремонтировать. Менять вкладыши. Вот так вот.